Ребята, всем приветик! И с вами Милана Мудакова, вы снова на моем канале. И сегодня мы с вами поговорим о нашумевшей теме. Что же все-таки лучше, бальные танцы или художественная эстетическая гимнастика? Вот. Ну, в принципе, гимнастика. Вот. 2, 1. Лично мое мнение, бальные танцы, конечно же, для меня лучше. Вот, мне они больше нравятся, но это лично мое мнение. Но сейчас расскажу отличия. Осанка, естественно, самая красивая у бальников. Вот моя. И самая женственная фигура только у бальниц. Вот вы можете все увидеть по моей фигуре. У гимнасток, конечно, такого нету. Они или слишком пухлые, или слишком просто тонкие. У бальниц очень красиво все изгибается тело. Гимнастика тоже классный вид спорта, но там они все прям очень спортивные, все зажатые. А у бальниц более женственная фигура, они более как бы не зажатые, вот, и все как бы красиво изгибается. Вот. Ну и видно, что они не зажатые. Они, если вот так делают, это будет не очень красиво, потому что они все зажаты делают. Конечно, бальники могут тоже быть зажатыми, но это очень редко такое случается. Как я сказала, гимнастика это тоже очень крутой вид спорта. Но это больно, и часто родители туда заставляют ходить своих детей. То есть дети иногда вообще не хотят ходить, так же, как и было у меня. Я туда вообще не хотела туда ходить. Вот. И мама прислушалась ко мне, и мы выбрали все-таки бальные танцы. Кстати, это часто очень нравится мамам. Нравится мамам гимнастика, а детям не нравится. И они не хотят туда ходить. Но в бальных танцах есть один самый огромный минус, что это самый дорогой вид спорта, но все же самый красивый. И сейчас я вам расскажу по ценам, сколько стоит в гимнастике и сколько в бальных танцах. Значит, в бальных танцах мы делаем прически очень зализанные, вы все знаете. Вот, и одна прическа нужно именно у стилиста делать. И одна прическа стоит, ну вот я делаю самую обыкновенную дульку на голове, без всяких вот этих волн, она стоит 2000 рублей. Но с волнами она намного дороже. Вот, и партнеру такая же цена, ну чуть-чуть может подешевле. Дальше. Один выход на паркет у нас стоит 1200 рублей, неважно какой. И то это самые обыкновенные соревнования. А вот на крутых соревнованиях в Москве или в Питере они намного дороже. А вот в гимнастике мама может своими руками делать все прически. Вот, ну можно и у стилиста. Это в принципе как хотите, но все же всегда почти делают мамы. Вот, и это 0 рублей почти, там все только за эти тюбики считаем денежки. Вот. И выход на ковер, не на паркет уже, стоит почти так же. Вот. Но на танцах мы выходим на паркет 4-5 раз, даже больше. Один раз было 7. И то есть мы отдали за каждый выход 1200, 1200, 1200, 1200. Так можно до миллиона. А на гимнастике вы платите за БП, и за обручи, за все, короче, за личку. Вот. И за групповое. Вот, типа 2, вот, 1200 и 1200, все. Вот. Вот так вот. А если вы в групповых не состоите, то только за личку платите. И в личке уже там выступаете и БП, и обруч, и мяч. Короче, все. Значит, на танцы вход стоит платный, только нам бесплатно. То есть мамам, бабушкам и всем, кто хочет на нас посмотреть, вход платный. Вот, то есть мама тоже каждый раз платит, чтобы как бы провести меня там, помочь там одеться и посмотреть на меня. Вот, а на гимнастике вход бесплатный всем. Хоть всю свою семью приводи, они могут на тебя смотреть. Дальше по костюмам. В бальных танцах стоит одно платье в детях, значит, стоит от 10 до 20 тысяч. В юниорах стоит одно платье от 100 тысяч до 150. А в юниорах 2 там плюс стразы, это плюс еще одна сотка.
Энерго-2, молодежь и так далее со стразами, они стоят по 300-200 тысяч. Это очень большие суммы. А в гимнастике стоит купальник. Можно, конечно, любой пошить, который, так же, как и в бальных танцах, может быть отстой купальник, отстой платье, они будут стоить по 10 тысяч рублей. Ну, такое бывает. Но в гимнастике, например, у меня был купальник за 50 тысяч. Там, мне кажется, до 100 тысяч бывают все купальники. Я сейчас вам сказала самые такие хорошие, очень-очень хорошие платья и купальники. Конечно, можно побюджетнее найти, вот, так же, как и мы искали побюджетнее, потому что, когда услышали эти цены на Юниоры 1, мы просто были в шоке. Вот. Это я сейчас не считаю, кстати, туфли и тренировочную одежду. Кстати, тренировочная одежда стоит и в гимнастике, и в бальных танцах одинаково. Вот, она тоже очень дорогая. SPSM, Primabella, вот это вот все очень дорогие бренды. Вот, так что всем пока-пока за просмотр. Ой, всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока. С вами была Милана Музыкова. Всех люблю, целую, пока.